Всем привет, дорогие друзья, с вами Макс, и сегодня будет, по моему мнению, довольно-таки годный видос. И перед началом этого видео я хочу посоветовать вам одного крутого чувака. У него есть свой канал, и он снимает туда очень годный контент. Это руфинг, сталки, потом влоги. В общем, все абсолютно вот как у меня. Это очень классно, годный контент. И ссылочка на его канал будет в описании под видео. Давайте я вам еще его интро вставлю, и вообще круто будет, так что... Я думаю, вам понравилось его интро, так что, блин, ребят, реально годный контент. Короче, переходите по ссылке в описании, ну а мы продолжаем. Ладно, теперь расскажу вам немного про объект, на который я, собственно, полезу. Это высоковольтная вышка, причем она, у ней, короче, залаз, это по самому каркасу, из которого она состоит. По железному каркасу, в общем-то, потому что лестницы там нету. А высоковольтные вышки обычно не ставят лестницы, потому что их ремонтируют на подъемниках, специальные там подъемники, но не об этом сейчас. Короче, высотой эта вышка в 50 метров, и придется мне залезть на самый верх. Я попробую сесть, если там, не будет скользко, сесть наверх там. Короче, годный объект. И... еще подпишитесь на того чувака, про которого я говорил ранее. Ладно, сейчас уже вы увидите, как я буду туда подходить, а потом залаз под музыку, так что все годно, так что ладно, давайте. В общем, мы уже дошли до этой вышки. Она, кстати, не действительно, у нее нет проводов. Короче, по каркасу придется лезть, и там еще болты есть, вот по ним тоже, а дальше по каркасу. Да, кстати, на улице сейчас -6, вообще все в снегу. Так что ладно, сейчас уже будет залаз под музыку. Вообще жесть. На улице, как я сказал ранее, короче, -6, и у меня руки прям вообще сдохли. Мы сейчас костер разожгем. Потом руки согреем и полезем уже туда наверх. Ладно. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling. Мы, короче, уже почти залезли, еще чуть-чуть там наверх. Буквально капельку. Тут жесть, у меня руки просто вообще сейчас отвалятся. Смотрите, тут лед. Везде скользко. Вообще куски льда, на камеру было видно, когда я лез.
общем-то, сейчас я чуть еще погреюсь. Зацеп делать не буду, потому что мега холодно, и тут куски льда наморожены. Ладно, короче, сейчас будет уже панорама. Короче, ребят, сейчас я уже пришел домой и сегодня испытал просто жесть. Я чуть не получил обморожение первой степени. Я вот когда слез, слаз я, конечно же, не смог заснять, потому что это была адская боль, серьезно. Я слазил просто, не кистями держась, а вот самим вот предплечье работал и локоть. Вот, я, получается, вот так обхватывал, вот, получается, обнимал вот этот вот каркас и так спускался. Просто камеру я даже не смог отцепить от монопода, потому что, блин, вообще не смог. Я рук просто не чувствовал. Когда я держал монопод, получается, я держал его просто со всей силы. Но я не чувствовал, что я его сжимаю. Короче, это жесть. Первый признак того, что морозил руки, это когда ты их не чувствуешь. Касательно пальцев. Да ладно, не повторяйте такого вообще никогда. Ну и, кстати, что там? Еще, кстати, у меня есть группа, потом аккаунты ВК и Инстаграм. Все эти 3 ссылочки будут в описании. А еще подписывайтесь на того чувака, которого я рекомендовал вам, в начале видоса. Ну и что? Всем удачи, всем пока.